В прошлом году я оказалась одна в каньоне, и на холм позади меня поднимался огонь. Сбежать от него нельзя, и я подожгла кустарник вокруг. Прости, вокруг тебя был огонь, и ты развела костер? Да. Кустарник выгорел вместе с половиной моих бровей, и я завернулась в пожарное покрывало посередине выгоревшего участка, в позе эмбриона. А вокруг меня полыхал пожар, температура 650 градусов. Но так как огонь прошел не через меня, а рядом, я всего лишь перегрелась. Врач сказал, ее можно увидеть. Ясно?